Хочете? Не получите. Если хотите, то платите мне деньги. 100 баксов на бочку гоните. я вам дам. Это приличный цветок такого Так, мы уже насыпали. И вот, значит, мы уже насыпали желатин, столовую ложку. И сейчас мы будем добавлять этот тархун. И он должен у вас простоять целый час. Ну что, поехали? Открываем сейчас на тарху и наливаем стакан. Когда вы налили стакан, то выливаем его сюда. Еще а теперь это должно стоять целый час. Вот такая вот смесь у вас должна примерно получиться. Ее, наверное, перемешать, да? И перемешиваю Ой, это что? Это не будет дочувствоваться в жили. Если у вас такие же вопросы, задавайте все маме.

Значит, у вас должна получиться почти что такая же смесь, как у меня. Но если вы делаете сколы, то почти что так же. Ну все, поехали дальше.